Нарежьте лук колечками, сварите его в кастрюльке, и вы забудете, где находится аптека. Мы всю жизнь бегаем в аптеку, хотя супер средство храним у себя дома. Все, что нам нужно, это одна большая луковица, пол-литра воды. Заливаем этой водой и варим 10 минут. После того, как лук наш прокипел, теперь нам понадобится обычный стакан и ситечко. Процеживаем наш лук. Смотрите, ребята, нам нужен только сок. Лук нам абсолютно не нужен. После того, как процедили, добавляем 1 чайную ложку масла. Лучше использовать оливковое масло. Добавили, теперь все это хорошенечко перемешиваем. Далее нам понадобится натуральный мед. Добавляем сюда 1 чайную ложку. Все это перемешиваем. И смотрите, мы с вами получили супер натуральное, супер проверенное средство от кашля и простуды. Также снимает любые симптомы гриппа. Работает средство на 100%. Обязательно сохраняйте, подписывайтесь. У меня еще 1000 полезных советов.